В эфире рейтинг бизнес новостей в сети интернет по версии первого делового. Крымские фермеры бьют тревогу, пишет iPress.ua. После обострения ситуации между Россией и Украиной и выхода на передний план, проблему водоснабжения полуострова. Если проблема не будет решена, хозяйства просто окажутся на грани банкротства. Фермеры уже отказываются сеять овощи, отдают семена за полцены, не видят перспектив и гарантий. Антимонопольный комитет исследует рынок розничной торговли лекарствами. Как сообщают в пресс-службе АМКУ, охватят а крупнейшие аптечные сети и их основных поставщиков, пишет издание «День». В комитете считают, что на розничном рынке все признаки злоупотребления и согласованного конкурентного поведения участников. Уровень цен уже нельзя оправдать ни НДС, ни курсом гривны. Госдолг еврозоны достиг рекорда. Долговая нагрузка в зоне и в ЕС в целом продолжили расти в 2013 году, обновив исторический максимум. При этом экономисты полагают, что это еще не пик. Согласно Евростат, госдолг стран еврозоны увеличился в прошлом году до 92,6% ВВП с 90,7% годом ранее. Для 28 стран Союза этот показатель поднялся с 85,2% до 87,1%. 16 из 28 стран, госдолг был выше 60% ВВП. Вместе с тем, еврозона в прошлом году впервые с начала кризиса вышла на уровень бюджетного дефицита в 3% ВВП, соответствующий требованиям общеевропейского законодательства. Япония начала реформу своего государственного пенсионного инвестиционного фонда. Он является крупнейшим пенсионным финансовым институтом в мире. Планируется, что в результате реформы фонд будет вести более агрессивную инвестиционную политику, делать более рискованное вложение и меньше полагаться на государственные облигации, приносящие крайне низкий доход. Инициатором реформы выступил премьер-министр страны Синдзи Абе. Он назначил новый состав наблюдательного комитета фонда, сократив число его членов с 10 до 8. В России создадут негосударственное международное агентство. В России создадут негосударственное международное рейтинговое агентство. Параллельно кабинет министров подтвердил, что несмотря на планы по продвижению национального агентства, государство не собирается отказываться от работы с большой тройкой S&P, Moody's и Fitch. Об инициативе государства поддержать создание отечественного глобального рейтингового агентства стало известно в апреле. Необходимость такого шага мотивировалась тем, что рейтинг России может быть занижен из-за политического давления на мировые рейтинговые институты со стороны иностранных государств. Таким был рейтинг Бизнес Новостей. Оставайтесь с первым делом.